Ну, как обычно, всех приветствую. Речь пойдет сегодня о двигателе оппозитном Урал. После сборки данного аппарата осталась куча частей, а именно 3 двигателя разобранных. И подкинули такую мыслишку собрать дефектный двигатель ураловский, посмотреть, как он будет работать, заведется ли он вообще, будут ли посторонние стуки, так как говорят, что оппозитный двигатель ходит до последнего, пока он еще не оторвет, не заклинит и так далее. Так что приступим. Осталось много запчастей. В планах выбрать самые дефектные по возможности. И вот чтобы прям все. А для того, чтобы он хотя бы завелся. Вот этот, так сказать, блок цилиндров картер с того Урала, который заклинил. И будем на него и собирать 6-вольтовый. Начнем сразу с толкателя. Сразу их напихаю туда, потом как с коленвалом их запихать можно, но очень неудобно. Толкатели с такой вот выработкой. Все. Один даже задранный. Самое то. Ставим их. Все, на месте. Дальше подшипник опорный с его обоймой. Обойма под подшипник коленвала имеет такие следы выработки конкретные. Прям на ощупь ощущается, что там прям так конкретно болталась она, видимо, прослаблена была. Подшипник без люфта вообще. Ну, нету плохих подшипников. Ставим ее. Греем. Сам картер. Вообще владелец в курсе, как этот двигатель будет собираться, какие запчасти будут ставить. Даже больше скажу, что это его идея и была собрать и посмотреть, как он будет работать. Будут ли стуки, звоны, гремы и заведется ли он вообще. Так что все по максимуму. Самое умотанное сюда. Да, неплохо так лезет она. С натяжечкой хоть выработать. Ну, должна сейчас сесть и залюфтить, по идее. Нет, сел туго прям, офигительно. Сел прям плотно, не шевелится, туго все. Молоточком я его попробовал туда-сюда погонять. Сидит туго. Я думал, сейчас след выработки станет и будет все примерно как вот здесь вот. Такие вот следы, как будто как выбивали ее. Надо было на этот блок собирать. Было бы намного интереснее. Но хозяин сказал, собирай на 6-вольтовый. Не стал он, не захотел вот на этот, на 12-вольтовый собирать. Различие блоков внешнее, чисто в креплении генератора. Вот 12-вольтовый и вот 6-вольтовый. 6-вольтовый крепится хомутом, 12 шпильками. Больше отличий внешних таких прям нету. Все кишки все одно и то же. Так, ладно. Сейчас к самому интересному, это коленвал. Вот этот коленвал, который стоял на этом двигателе, заклинил после ремонта, который вот у него шатун клинит. Я его ничего не держу, ни пальцами, нигде. Сорвало, короче, сварку даже.
Сейчас попробую показать. Плохо на камеру видно, но видно, что там сварка вон рванутая. И клинанул он. Так, клинвальчик. Какой будем ставить? Считалочку. Нету. Посмотрим, на каком наиболее больше люфты. Мне кажется, они в принципе оба. Во. Вот этот прям конкретно шумит. Наверное, его и воткнем. Решено, ставим этот. Слышно. Ставим его. Нагрели подшипничек, перевернули аккуратненько. И коленвал туда. Ставится он раком через жопу, в прямом этом смысле слова. На месте. Думаю, не заломить какой-нибудь болт, это ремонт, считай, не удался. Хорошо, хоть он шевелится там. Сейчас попробую ножичком его выковырять оттуда. Порезанные руки и 15 минут мучений. Болтик открутился. Это, считаю, я отделался легким испугом. Не хочется мне это все разбирать, сверлить, резать резьбу. Возможно, как всегда, в бок пройдет. Перерезать другую увеличенную. Нафиг ее надо. Дальше ставим эту крышку. Болты с отверстиями. Закручиваем. И проволокой все это застапориваем. Потом шпоночку, шестерню и болтом притягиваем, уже клинвал сажаем на место. Все, проволочкой контрим. Здесь все готово. Греем шестерню, выставляем по шпоночному пазу шпонку и болтиком туда ее притягиваем. Садится прям, ну, вот в этот раз сел прям хорошо. С небольшой натяжкой. Приступаем к следующему. Именно к задней крышке теперь. Хреново, что подшипник остался на коленвале. Нужно будет его снять. И уже крышку вместе с подшипником. Потому что, чтобы подшипник нагреть и засунуть. Снимаю, мажу герметиком, грею и собираю. Крышка на месте. Все крутится легко. Без всяких заеданий, без всего. Без всякого намека, что клинвал там кривой или еще что-то. Все легонько вращается. Никаких напрягов. Дальше ставлю распредвал. Тыкаю распредвал. Метки у них на зубе риска. И на самом распредвале метка промеж зубьев. Сам распредвал, подшипничек. Люфт чуть-чуть есть, немножко. Кулачки
Тоже небольшая вырубка есть. Короче, все как нужно. Сейчас его помою и тыкаю туда. Так, пробуем затыкивать его туда. Главное метки совместить, попасть. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Вот так вот. Оп. На месте. Все, метки есть. Теперь вот эту шайбу нужно прикрутить. Закручиваем один болт, прокручиваем, ловим дырку. Закручиваем второй. Потом их протягиваем и керном кернем. Ничего сложного. Меточки вот так вот совмещаем. Ловим одно отверстие сперва, закручиваем болт до конца. Потом проворачиваем немного распредвал и ловим второе отверстие. Потом все протягиваем и кернем керном. Опять все проверяем. Все спокойно крутится, безо всяких заеданий. Все нормально. Так, первую головку проверяем воздухом. Спуск не держит. Теперь выпуск. Ну, тоже не держит. Нормально, то, что нужно. Вторая головка на левый цилиндр, которая вообще шикарная. Видно, как клапан просто утонул миллиметра на 2 седла. Но это еще не все, не весь цинус, так сказать. Видим, что направляющей втулки клапана нету. Вот мы сейчас его перевернем, эту головку потихонечку. Хоп, она, втулочка появляется. Ай, шикарно. Ай-яй-яй. Хоп, она. И втулочка исчезла. Прям фокус. Жаль, второй такой головки нету. С двумя было бы интереснее, заведется или нет. Так что эту головочку 100% будем ставить. Ну, проверять, клапана держат или нет, смысл есть нет. Думаю, нету. Палец поршневой. И так болтается, и так болтается. Тоже кошерненько. Поршень я уже накинул. Проверил, там зазор в кольцах. Тоже болтается хорошо. На кольцах зазор в районе 2 миллиметров. На всех кольцах это еще самый маленький зазор выбрал. Сами поршня вроде бы в цилиндр входят. Не болтаются, как одно место во фляге. На ощупь выработка еле-еле ощутимая. Но все же есть. Как бы не сказать, что прям там вообще гнездо аиста, но есть. Ладно, сейчас это все мою. Врезаю новые прокладочки под цилиндры, так как их вообще тут не было. Сидели просто на герметике. Головки тоже на герметике сидели. Крышку тут я тоже поставил, сцепление накидал тут. Коробку уже поставил. Люфт имеется. Ладно, что, собираем. Вроде все показал, что здесь неисправного. Такого умотанного. Мажем прокладочку герметиком тоненьким слоем. Чтобы, главное, просто прилипла она. Жирный слой не надо. Очень тоненький. Вот эти трубы тоже подмажем под резинки, чтобы надежнее было все. Ну и сами резиночки намажем.
Так, чтобы для пущей уверенности. Да, конкретно не текло ничего. Антикапиталка. Чтоб фонтаном не летело все. Готово. Теперь замки колец. Тарам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, один сюда, один напротив другого. Опа. Закончику поправить. Там у нас отверстие нижней слюны. Не перекрыто ли? Не перекрыто. Так, вот это повернем немного. Обана. Ну, теперь можно гаечки нажать. А то говорят, без оправки хрен цилиндр наденешь. Когда все новое, конечно, может быть и не наденешь. А когда вот такое вот все, оно само залетает куда нахрен. Как считаете, стоит ли цилиндр тянуть крест-накрест? Или пофигу? Или все-таки нужно? Еще небольшой вспомогатель. Возьму чуть-чуть, подтяну. Вот так вот. Все, излишки герметика давайте уберем. Облагородим это все дело, чтобы выглядело поприятней. Вот как-то вот так вот примерно. Дабы вот этих вот соплей вот не было таких вот. Опа-на. Оп. И выглядит намного приятней. А еще тряпочкой вот это вот все протрется. Опа-на. Пойдет. Ну и как себя чувствует поршни. И второй. И второй. Люфтит, но не сказать, что прям как конец во фляге. Еще хуже было и ездил неплохо. Ну что, переходим к головочкам. Одну я уже поставил. Теперь вторую. Прокладочка алюминиевая. Чуть-чуть была когда-то новая недавно. Немного ее прогрею, чтобы мягкости ей придать. Любому головки эти гнутые все. Главное без фанатизма, чтобы она не прогорела, вот эта вот дымишка. На месте. Головочку нашу финдиперсную. Такую больную, очень больную. Самый цинус. Ставим головочку. Что-нибудь бы не забыть бы. Уже на улице ночь, немного пришлось отвлечься мне от этого мотора. Так, штанги не забыть. Так, что мы видим с эти штанги, которые стояли на этом цилиндре? Они задевали. Здесь следы потертости. Вот это вообще гнутая.
здесь вот согнут в середине. Надо светануть туда, посмотреть, как там толкатели стоят, как вот эти трубки. Да, не, нормально стоят. Скорее всего, их загнуло из того, что в крышку уперлись. В крышке есть ребра жесткости. Есть с низкими ребрами, есть с высокими. И упирается вот гайкой. Так, что, протягиваем головочку. Чуть по чуть. Готово. Наверное, нужно на сегодня закруглиться, потому что уже темно и вряд ли вам что-то там видно. Продолжим завтра. Итак, день следующий. Крышки тоже у них есть отличия, надо будет сейчас помыть их. Двигатель уже собранный. В ребрах жесткости отличия. На этом видно, как клапана достают, и все крышки, которые вот с высокими ребрами жесткости, на всех следы присутствуют. Болгарочкой сейчас подточу это все дело, помою, поставлю. Двигатель уже стоит. Где он? Нет, не этот. Готово, помыто. Сейчас уже на чистом боле видно разницу в ребрах. Здесь уже сточено. Видимо, потом уже решили, что ребра не нужны такие. Вот он. Пришлось прибегнуть к помощи зала, чтобы одному не корячить. Товарищ помог. Вдвоем все-таки сподручнее. Так, сейчас карбюратор на место. Крышки надо. Катушку. Генератор. Поднакидываю все. И будем пробовать запускать. Опа-на. Так, наступает самый волнующий момент из всего этого видео. Плюс-минус не перепутать бы. Так, у нас синий плюс, красный минус. Даже зажигание не вставлял. Попробуем так, лишь бы он у нас не пякнулся. Ни хрена не хочет. Искру надо посмотреть. Я скрыто папа на лапу. Что-то может быть с проводкой, что. Попробую я сейчас напрямую его подключить. Ага. Что-то заискрило. Ну-ка. О, пошел искра. Сейчас вот эти два проводочка мы сомкнем. Интересно, сколько мне придется вокруг него бегать, неделю, 2-3, чтобы он завелся. Пробуем еще раз, третья попытка.
Ничего себе. Даже неделю прыгать вокруг него не пришлось. Вот это да. Вот вам и двигатель из мусора. И не стучит, и не гремит. Я без газа попробую. Безгазничная. Так, теперь нужно генератор поставить, чтобы вот этого у-у не было. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Такая вот фигня получается. Поставил все крышки, все, шума вообще не было никакого, пока не поставил генератор. Видимо, шестерни все-таки немного не совпадают. Покрутил, повертел его до того момента, где самый максимальный, самый минимальный, вернее, шум. И, к примеру, сейчас заведу, посмотрите. Факт в том, что двигатель бывает, трясешься над ним, гладишь при сборке. В итоге он ни хера не работает. Приходится его там крутить, вертеть. Здесь собран, блин, вообще, можно сказать, с металлолома. Заводится, едет, скорее всего, поедет. Ножка не откидывается. Что там? Ах ты, бля. Он еще огрызается. Подсвечки фигачит. Там вертыш, и он ни хрена уже не держит. Я думаю, нужно будет правильней проверить работу каждого цилиндра по отдельности. Где-то была свечка здесь. Попробуем для начала тот цилиндр, как работает. А потом уже посмотрим, как. Оба. Их не хочет ни хера. Сейчас мы ему маленько, если там что-то есть в этом карбюраторе, если есть чему регулировать, они тоже тут карбюратор. Теперь на этом пробуем, как он будет работать. Это у нас самый больной левый цилиндр. В нем он, походу, работать вообще не будет. С учетом того, что из-под свечи фигачит. Он все-таки заводится. Ну, как-то так. Двигатель, так сказать, из мусора
работает. Не стучит, не гремит. Не считаю то, что вот эта шестерня, как генератор. От нее немного шума есть. И этот цилиндр больной тоже работает, несмотря на то, что из-под свечи хреначит. Прям так клубы синего дыма. Да ну естественно, то что поршневать там, так сказать, мягко. Металлолом. Будет он дымить. А он и дымит. Ну вот теперь поближе посмотреть, послушать его. Где-то шум от этой шестерни. И плюс-минус какой-то там шорох создает. Ну, как бы, считаю, миссия выполнена. Завелся, завелся. Не стучит, не стучит. Посторонние небольшие шумки есть. Как их не будет от таких деталей? В любом случае будут. То есть собрано вот из того, что пора выкинуть. Миф о том, что двигатель Урал оппозит вот этот ходит до победного, пока у него что-нибудь не отлетит, не отрыгнет, либо пока не будет там масла совсем. Ходит до победного. Миф развеян. То есть это правда. Сами убедились. То, что в хлам движок, а работает, заводится и, возможно, даже поедет. Но вопрос в том, что сколько он проходит, такой двигатель, после такой сборки из таких запчастей. Так что предлагаю, наверное, это видео завершить. А следующее видео уже найти колесо на него. Этот пришел еще. Ты че? Ты не замерз? Товарищ? Траву жрет. Ладно, вали отсюда. Иди домой. Предлагаю, короче, завершить. А следующее видео уже выезд, так сказать, дать ему под хвост. Тебе не стыдно? Всем спасибо, кто досмотрел до конца. Всем пока.